Витаем вас в Киеве на всеукраинском финале школьной футзальной лиги. Как у вас настроение? Очень хорошее настроение, организаторы постарались, дети довольны. Кто из родителей приехали, тоже довольны. Условия проживания, условия соревнований великолепные, просто великолепные для детей. Таких бы соревнований чаще, не один раз в год проводить, а два-три раза. Это же растет наша смена. Мы просто-напросто отвлекаем детей от улицы, от курения, от алкоголя, от наркотиков. Это очень большое будущее будет у детей и у всей Украины, если будут заниматься спортом. Вы уже встыли подумать на команды, как вам уровень из разных мест Украины? А, если нельзя, что Ривень очень и очень хороший. Дело в том, что команда Херсона мы не специализируемся на футзале, мы большой футбол специализируемся, но все равно надо играть в футбол, все равно ногами играют. И тем не менее, ну, приличный. Для меня это открытие. Я первый раз на футб... футзальном турнире, на футзальном чемпионате. И для меня открытие очень сильное. Особенно команда Житомира мне очень понравилась. Вот. команда Луцка понравились. Это вот, которые немножко запомнились. от команды, которые сейчас на сегодняшний день. Уже дивимся в майбутнее. На наступном будут брать участие? Обязательно. Если будет такая возможность, обязательно. Только двумя руками забудем.